Всем привет! Прикупил себе вот такую бензопилу новую PIT GCS 52D. Почему взял ее? Потому что мощность, в принципе, 2,2 киловатта более-менее в бытовых целях устраивает. 52 кубика, мотор более-менее мощный. Шина 18, 45 сантиметров. Потому что у меня до этого была пила электроприбор. Тоже 2,2 киловатта. В принципе, меня все в ней устраивало. Но шинка была 40-я. Отработала она у меня порядка, наверное, 5-6 лет. Такого неинтенсивного использования. Ну вот, взял PIT. Попробовать. Дорогие не хочу брать, связываться. Всякие хускварны, штили для бытовых нужд. Не та пила. А вот такое PIT этот взял 4200. Отзывы разные, кто-то хвалит, кто-то хает. В принципе, ситуация такая же, как вот у меня была с электроприбором. Когда взял поначалу, тоже отзывы почитал, все там ее чмырили как только можно. А пила оказалась более чем достойная, отслужила прекрасно. И, в принципе, она до сих пор и работает. Просто вот решил взять новую. Ну, давайте посмотрим, что же в коробке. И вот что мы имеем. Пила сама. В принципе, пластик, это как и на любой другой китайской пиле. Ничего такого сверхъестественного нету. Фильтр сетчатый, резинки. Тут я смотрел, разбирал при покупке. В принципе, ничего сверхъестественного. Пила как пила. Не знаю, насколько сетчатые фильтра хорошие, не сталкивался с ними. Но вот на электроприборе у меня был бумажный. Столкнулся с такой проблемой, что найти его просто нереально. Все сервисы я объездил у нас и не только у нас, как бы в ближайших городах, когда попадал. Ни хрена нету. Даже с Китая не нашел заказать. Так, литье. Литье мне понравилось. Литье довольно-таки неплохое. На некоторых Китаях намного похуже. Сцепление. В принципе, тут даже следы смазки есть под ним. Регулировка количества смазки цепи. Ну, в принципе, все стандартное. Шинка питовская. Параметры 450, 18 дюймов. Толщина цепи 1,5, 72 зуба, 0,325 шаг. Тоже, в принципе, стандартная цепь. Это обычная китайская. Я так понимаю, наверное, бревна 2-3 перепилюем. И плюну, поеду, куплю нормальную штилевскую какую-нибудь цепь. Тормоз, как и везде. Все то же самое. Ну и стандартный набор. 2 шестигранника, 2 винтика для установки упора, ключ свечной и шинный, и отвертка для регулировки оборота. Бутылка для смеси, для изготовления смеси и шинка. Шинка универсальная, я так понял. На все случаи жизни. 18, 16, 14, 12. Можно отломать кусок, если у тебя шинка на 12 или на 14. Прошаренные. Ну, сейчас соберем и заведем ее. Собрал пилу. Сейчас заправлю и заведу ее.
Заводится неплохо. Подтянуть цепь надо, и можно попробовать пилинуть что-нибудь. Плоховато видно, конечно. Пилит довольно-таки уверенно для такой цепи. Да и пил относительно, я думаю, неплох. Стружка крупная, большой съем идет. Ну, посмотрим, на днях поеду большое дерево пилить. Ну и посмотрим, как она себя покажет. Может, что-нибудь тоже отсниму. Ну и посмотрим, сколько она прослужит. Всем спасибо за просмотр и удачи. Пока.